Я в шоке, конечно, ребят, честно говоря. Что я даже не ожидал, что так жить можно в 21 веке. 5 Да, 5 километров от города, и действительно, вот Трасса 300 метров. вообще, у меня просто нет слов, ребят. Но скажу, что вы молодцы, то, что духом не падаете, Ну а потому куда что падать, я говорю же. я не представляю, если бы я здесь прожил несколько дней, я, наверное, бы... Ну это уже уже как можно сказать, привычка. Вроде и природа, и нормально вот так. Ну да, пару, как говорится, крыша чуть-чуть слетает уже,